самый вкусный чай Москвы. Где он находится? В штабе татар на Таганской. Обязательно отвечай на этот вопрос. Ну давай ты обрежешь. Самовар. Меня зовут Зарина, мне 19 лет. Я учусь в РНИУ имени Николая Ивановича Пирогова на лечебном деле. И сегодня мы собрались в одном из моих самых любимых мест в Москве. Это в штабе татар. И мне, как ярой представительнице татарочек, будут задавать неудобные вопросы в программе «Самовар». Это было круто. Первый вопрос. Богатый русский или нищий татарин? Второе. Нищий татарин. Нищий татарин. В общем, у меня бабушка с маленьких лет всем своим внукам говорила, типа с русскими можешь общаться, но замуж только за татарина. Вот, и когда я переехала в Москву, она мне каждый раз по телефону это говорит, что уруслар блянирме, татарлар блянир. И, нищий, это же можно вывести как-то, то есть могу зарабатывать я, или он поменяет работу, поэтому ничего страшного, в этой жизни все случается. Приемлемо ли для татарочки заводить отношения до свадьбы? Да, приемлемо. Да. Расскажи. Мы же живем в 21 веке, мы же не в 18 веке, чтобы нас даже знакомили, например, наши родители. То есть сейчас без отношений нельзя построить хорошие отношения, то есть без попыток, каких-то, может быть, неудачных попыток, или без того, как ты не поймешь, какой человек до свадьбы, тяжело будет после свадьбы, мне кажется. Ой, выпутываешься пока? Да. Сколько должен зарабатывать твой мужчина? Если мы будем жить в Москве, да, если я останусь в Москве, то, 1200, наверное, чтобы мне хватило. Вот, но если учитывать другие города, то 1100. Чтобы прям хорошо так семью обеспечивать. То есть для тебя это будет показатель? Наверное, да. На чьей одежде в семье можно экономить? Мужской или женской? Мужской. Почему? Женщина должна себя уважать и любить. То есть, какая женщина, такой мужчина. То есть, если женщина одевается красиво, она ухоженная и она привлекательная, то, значит, и рядом находящиеся люди понимают, что муж хорошо зарабатывает, муж ее любит, уважает. Поэтому. Что первое тебе приходит на ум при слове «удовольствие»? Шоколадка. Сладкая. Как часто твой мозг действует на автопилоте? 50/50. Если твоя семья категорически откажет признавать твой брак с твоим избранником, как поступишь? Такого вряд ли будет. У меня родители всегда с пониманием относятся ко мне и к моему выбору. Если муж пожелает, согласишься стать домохозяйкой? Нет. Нет. Как я и говорила, что женщина должна развиваться, а сидя дома, иногда женщины могут так сильно уйти в хозяйство, что забыть себя, про уход, про красоту. Женщина должна развиваться в любом случае. Может ли парень на первом свидании обнимать и целовать девушку? Обнимать, может быть, да. Но целовать нет. Если только в щечку на прощание. Как произвести впечатление на татарочку? Ох, это хороший вопрос, потому что татарочки, они очень требовательные, и мы относимся ко всему, так сказать, не с презрением, но с вниманием. Поэтому нужно обязательно цветочки, красивые слова, обязательно сказать, что татары очень хорошая нация, что у нас одна из самых вкусных культур, именно еде, то есть чак-чак, например, ты покупаешь ей и даришь. Потом обязательно нужно сказать, что татарочки очень красивые и милые. И, как говорится, самый хороший подарок мужчине – это жена татарка. Поэтому вот. Дашь второй шанс мужчине, провинившемуся перед тобой? Так, смотря как он провинился. Поэтому, наверное, будем оттуда отталкиваться. Наверное, да. Но я очень добрая, поэтому я бы, наверное, дала второй шанс. Второй шанс? Да. Есть. Да. Нужно ли парню реагировать на флирт и подкаты других мужчин к его девушке? Или не стоит придавать этому значения?
Ну, это же зависит еще от девушки. Если она как-то обращает внимание на этот флирт или на ухаживание, то, конечно, стоит обратить на это внимание. А если девушка игнорирует, то даже не стоит. Ну, можно сказать, типа, или намекнуть, типа, ты чё? Ну, а так нет. Что больше повлияло бы на твое решение продолжить отношения с мужчиной? Его деньги, качество или интеллект? Я бы сказала отношение ко мне. Но здесь нет такого выбора. Качество, значит. Ну, качество. Ну да, ладно, качество. Ну и интеллект тоже. Интеллект. Ну и деньги там уж. Всегда нужно говорить мужчине правду? Или лучше обмануть, чтобы пощадить его чувства? Можно где-то не досказать, но не обмануть. Вот, потому что обман, он потом будет накапливаться и может привести к не очень хорошим последствиям. Сможешь ради карьеры отказаться от замужества с понравившимся тебе мужчиной? Наверное, я не буду отказываться от замужества, но воздержусь немного в профессиональном росте в карьере. Выбор сделан. Будешь покупать мужчине, которого любишь, сигареты и выпивку? Ну, так, если в небольшом количестве выпивки или сигарет, но мне кажется, что мой будущий муж не будет много злоупотреблять этим. Вот. Что является доказательством твоей любви к нему? Терпение его вредных привычек или борьба с ними? Наверное, терпение. Потому что человека иногда тяжело изменить, и когда ты говоришь там, давай поменяй это, поменяй то, это как уже больше мамка будет, а не как девушка или жена. Поэтому, наверное, лучше терпеть, а может он потом поймет, что, если я терплю, то можно что-то попытаться изменить, а если нету, что так и будем. Как поступишь, если у понравившегося тебе парня будет аллергия на твое любимое домашнее животное? Нормально. Ну ладно. У друзей, если что, будем смотреть этих домашних питомцев. Главное, чтобы не было аллергии на детей. Как часто пьешь спиртное? Не пью вообще. Я не пью. Нет, не хочу. Я не говорю, что это плохо. Просто каждый человек сам решает, сколько ему пить, надо ему пить, и получает ли он от этого удовольствие. И я не презираю людей, которые там пьют или курят. Просто, как я говорю, каждый выбирает, у каждого свое здоровье и свой ум. Все. Самовар. Всем большое спасибо за просмотр. Я очень надеюсь, что вам понравился этот выпуск, и в дальнейшем будут выходить похожие выпуски. А еще хочу сказать, чтобы вы подписывались на Штаб Татар в Инстаграме, в Ютубе, и подписывались на меня в Инстаграме, ставьте лайки, и всего вам доброго.